не президент, не премьер и не министр должны расследовать такие дела. И не общественные активисты, и не э, куча политиков, которые вокруг этого она высказывала, кучу бредовейших версий. Это вопрос профессионалов, которые должны расследовать это дело. Это дело очень компетентно расследуется, и детально, и, э, к сожалению великому, это не есть возможность э, э, провести расследование за два дня. Здесь огромный массив информации, видео э, и другой информации. И эта следственная группа работает здесь. Я. Вот два руководителя этой следственной группы. Головин, полковник Головин и начальник уголовного розыска Украины и глава Следственного управления национальной полиции Александр Федорович Вакуленко. Они этим делом расследуют. Все остальные комментарии вокруг этого нашли пленку, зацепили это, есть такая-то мысль, есть такая-то мысль, считаю некорректными. На фоне действительно очень резонансного, очень дерзкого. Убийства в центре города. То есть мы очень внимательно к этому относимся и очень профессионально. С учетом экспертов, которых мы привлекли, с учетом наших коллег из Соединенных Штатов, которые нам помогают по ряду аспектов, думаю, что это одно из самых компетентных расследований, которые мы сейчас проводим. Есть ли информация, которая неизвестна широкой публике? Да, она есть, но мы не считаем нужным ее сейчас обнародовать в интересах следствия. Раз уж вы спросили, наверное, уместно будет сказать, я прошу средства массовой информации об этом донести всем, что национальная полиция объявляет о том, что готова выплатить вознаграждение от 200 тысяч гривен за любую информацию, которая приведет к раскрытию или к успеху в расследовании. Это фонд, который мы тут нашли для этих целей. И полагаю, что если у кого-то есть такая информация, просьба обратиться в орган национальной полиции. Это большая просьба к СМИ, чтобы эту информацию вы донесли. Тем не менее, массив информации у нас огромный. Мы его обрабатываем и, надеюсь, в, в должный момент об этом будем говорить. До того все разговоры – это политические разговоры.